І так, передаємо Сіат uh, 20-й рік, який ми повезли під замовлення його з міста Дніпра. І декілька запитань uh, до нового власника. І цікаво взагалі почути його відгук про даний автомобіль. Uh, я, він розкаже вам, як все відбувалося, тобто співпраця з нами uh, на всіх етапах повністю і до моменту передачі. Uh, скажіть, які у вас враження від автомобіля? Автомобіль замічательний, поважительніше, навіть найкращі що uh, я этого автомобіля ожидав. Вот. Казалось бы, что он с виду небольших размеров, но внутри очень комфортно, нет стесненного пространства. И ездить действительно, мы уже тест-драйв провели, ездить действительно комфортно и только положительные эмоции. Ну, мы вдво вдвох ехали, в принципе. Кать, не знаю, можно еще одно посадить. Да, <laughs> да, да, шикарно. На удивление, с, говорю, с, виду маленький, а внутри удаленький. <laughs> а как взагалі дизналися про нас, расскажите? В Ютубе увидел ролики и увидел ваши отзывы и действительно все понравилось. Вот. И решил вам, к вам обратиться, а не в другие компании. Вот. Потому что положительные отзывы и очень хорошие. Видно, что люди действительно реальные и люди вам поверили. Mm -hmm. И естественно я вам поверил. Скажите, а взагалі, как вас процесс с с нами? А, прозвонил Вадиму, с Вадимом связался, Вадим мне все подробно объяснил рассказал и когда мы действительно начали уже работать, вот, eh, все пошагово объяснил, никаких eh, мутных схем не было, eh, все было довольно прозрачно и доверить можно. Согласен. Скажите, с какими вы, в принципе, страхами столкнулись, когда шукали взагали из из Норвегии? Еще раз. А с какими болями, скажем так, столкнулись? Ну, дело в том, что, действительно, эти автомобили, они уже с пробегом, но, естественно, не новые, вот, и, и были опасения, что, ну, то ли утоплены, то ли еще что-нибудь, вот, а когда все действительно, все это проверили, и что и ошибок нету, и все это, уже, э, я удостоверился, что, да, действительно, там автомобили брать можно. Ну, ми купували автомобіль від одного власника. Як краще? Від власника, коли вам показують все в реальному часі, ви можете відеозв'язок вийти, подивитися автомобіль, продіагностувати його, чи краще можливо законодати 200 доларів і купити кота -мішку за аукціона? Я думаю, що лучше від владельця брати, потому что по видиш владельца і можна, как он человек їздив на цьому автомобілі. Це теж немаловажно. И то, что езда тоже показывает, но ну, практику не очень хорошую, когда без лаберно человек ездит и водит автомобиль. И он рассказал всю, всю правду, верно и без, без каких-то там обманов. Скажите, по наполнению автомобиля, все как заявлено, два комплекта гумы, два зарядных пристроя, то есть все есть, вы приехали, все в автомобиле, кажут, да. ничего кажут, бутафорного, ничего не да. да, единственное, на фотографии я не увидел сразу зимние, зимние колеса, но все же наявності вони є, вони все хороші, все замечательно. Скажіть, чи не будете нас рекомендувати своїм знайомим, які попередньо вас відмовляли купувати автомобіль? Так, обов'язково. Я в вас удостовірився і можу, і навіть буду рекомендувати, тому що дійсно з вами приємно працювати, тому що ви професіонали своєї діла. Все, дякую. Нехай служить автомобіль вам. Дякую. А ви замовляєте автомобілі в компанії Gentleman Auto. Це надійно, безпечно та комфортно. До наступних зустрічей.